мысли не бьют по рукам я тебя провожаю к другим берегам ты перелетная птица счастье ищешь в пути приходишь чтобы проститься и снова сегодня рано Летний дождь, летний дождь Моей души омоет рану Мы погрустим с ним вдвоем У слепого окна Шепчет мне легко и просто Что придешь, ты придешь Ты придешь, но будет поздно Не своевременность, вечная драма, Где есть он и она станешь мне сниться Скоро совсем, а потом Новой мечтой загорится Остывший мой дом Что от любви, любви не ищут Ты с годами поймешь Но сейчас ты не слышишь тебя не вернешь. Летний дождь, летний дождь, начался сегодня рано. Летний дождь, летний дождь, моей души омоет. Значит мне легко и просто, что придешь, ты придешь, ты придешь, но будет поздно, не своевременность, вечная драма, где есть он и она. Да я не знаю на самом деле, как это все происходит, потому что зачастую можно увидеть человека, можно общаться с ним, но иногда порой не понимать, что это твое, что это твоя судьба. Это, это то, то, ради чего ты живешь. Оно приходит со временем. Все приходит в жизни со временем, конечно. Спочатку, коли ти бачиш людину, ти не завжди розумієш, це твоя людина чи не твоя, але ти завжди в своїй голові малюєш якийсь образ, яким має бути твоє кохання. І коли ти спілкуєшся з цією людиною дуже довго, ти розумієш, що напевно це та людина, з якою б тобі хотілось провести життя. Це Чувство воно мені кажеться у мене вічна. Я його підкріпив, воно розвилось, Я понял, що я люблю, але не одразу це. Понял по отношению этого чека по отношению танюши мне. мое чувство к Тане, оно было настолько... Оно было далеко, наверное, глубоко-глубоко в душе. И я понимал, что этот человек, он должен быть со мной на определенном этапе жизни. Справді кажу, що це важко пояснити, потому что Дуже багато людей зустрічається на твоєму шляху, і не завжди можна побачити відчути своє на своє. І от нарешті, коли ти зустрічаєш людину, яка з першого погляду, можливо, з першого імпульсу, з першого дотику, дає тобі зрозуміти, що між вами дуже багато спільного. Он? Я тобі подсказувало, да, ти моя будуща жена, це. Это... Это тот человек, с которым мне это легко. Мне, ну, просто-напросто настолько спокойно, настолько я уверен в этом человеке. И это пришло со временем. Я увидел в ней это. В тебе просынаете, прокидаете. Оце почуття, яке називається кохання, і ти розумієш справді, що ти безкорисливо можеш робити для людини усе абсолютно усе. Ти можеш кохати, ти підтримуєш її, ти завжди з нею у будь-яку хвилину, у будь-який настрій. І ти розумієш, що це твоя доля. Дай Бог усім зрозуміти, що таке доля, і бути поруч з коханими завжди, як я з Костю. Tchau,